Здравствуйте, пожалуйста, представьтесь, кто вы откуда и чем занимаетесь. Кто ты? Меня зовут Аня. Я из города Умань. Живу, работаю в Киеве. Что еще надо рассказать? Меня зовут Жан, я из Одесской области, живу в Киеве, живем вместе. Значит, э, ну вот эти вот майские праздники решили подняться на гаверги. Эмоции моря. Впечатлений также супер ощущение очень тяжело было с одной стороны, а с другой стороны эта тяжесть э, перебивала эмо, все эмоции позитивные перебивали э, тот труд, который нужно было преодолеть. Вот, но э, ощущения такие, что в любом случае я поднимусь. У меня ощущение, что я второй раз туда не поднимусь. Но... Сделала такие усилия, она и смогла, и дошла, и это, это радует и радует, что, что все дошли. Да, чистый воздух. Я думаю, что тело мое вообще прошло чистку, это точно. Вот не считая, скажем так, на тот наш отдых, как мы отдыхаем, то я думаю, что даже подкачался немного за этот подъем. Вот, но самое главное в сауну после подъема и спуска пойти. Это очень важно. Спасибо большое. Огромнейшее, огромнейшее. Спасибо, Саша. да. Саша молодец, просто супер все было. Присматривал, слава богу, тем количеством, кем приехали, тем и уезжаем, без каких-то происшествий. Ну, все было от души. Спасибо большое. Да. Еще будете ну, пользоваться услугами нашей фирмы. Обязательно. Если какие-то такие экстрим-туры будем брать, а мы их будем брать, то однозначно мы будем обращаться к вам. Да. Спасибо, друзья. Всем вам спасибо.